ранен минным был осколком в причерноморской стороне. Кое-кто считает, что неловко об этом говорить при мне, мол, тут особое ранение, и от души нам жаль бойца, пусть пострадало б только зрение, а то и красота лица. До гроба горькая примета носить повязку или протез, ходить и не видать полсвета, ходить, отпугивать невест. Нет, умолчание не врачует крещенных ливнем огневым, и от души сказать хочу я доброжелателям моим. Конечно, рана не подарок, но все случается в бою, и силы тратите вы даром на жалость тихую свою. Повязку черную носил я, но ей лица не зачеркнуть, и гордых девушек России ей никогда не отпугнуть. Они своей обходят лаской, любовью верной и большой, не тех, кто с черной повязкой, а тех, кто с черной душой. А если говорить без фальши, о зрении, остроте его, я сердцем вижу глубже, дальше, чем до ранения моего. Да, нам хлебнуть всего досталось, один без ног, другой без глаз, но нам, друзья, нужна не жалость, нужна нам правда, без прикрас.